Привет, Арми. 2026 год наконец-то подарил фанатам момент, которого они ждали с терпением и тихой надеждой. После долгого перерыва в публичном появлении, которое действительно привлекло бы всеобщее внимание, Ким Тэ-хён, известный во всем мире как V из BTS, снова стал темой теплых разговоров среди фанатов по всему миру. Однако на этот раз это произошло не из-за грандиозного выступления, официального появления или тщательно спланированного графика. Вместо этого, это произошло благодаря чему-то гораздо более неожиданному, гораздо более личному и гораздо более трогательному. Это была простая история. История, которая не включала в себя прожекторы, камеры или объявления. История, которая развернулась естественным образом в ресторане барбекю в Сеуле и каким-то образом сумела согреть сердце Арми по всему миру. В эпоху, когда новости о знаменитостях часто появляются громко и внезапно, этот момент наступил тихо, нежно и искренне. История началась с того, что китайский ресторанный критик поделился в интернете своим опытом посещения ресторана Гумиджи, также известного как Golden Peak, одного из самых популярных и уважаемых ресторанов барбекю в Сеуле. Критик пришел в ресторан, не ожидая ничего, кроме наслаждения вкусной едой. Он пришел ради вкуса, атмосферы и впечатлений от ужина вместе, любимым как местными жителями, так и туристами. Чего он не ожидал, так это того, что этот вечер превратится в незабываемое событие. Внутри ресторана царила оживленная и теплая атмосфера. Воздух был наполнен насыщенным ароматом жареного мяса, слышались переплетающиеся разговоры и ощущалась непринужденная уютная обстановка, когда люди наслаждаются хорошей едой вместе. В этой оживленной обстановке критик внезапно заметил человека, сидящего неподалеку. В нем было что-то знакомое, что-то, что незаметно выделялось, не требуя внимания. Сначала критик усомнился в своих мыслях. Он не решался поверить тому, что ему пришло в голову. Неужели это действительно он? Они не сразу поняли, что перед ними Ким Тэ-хён. Не было никаких объявлений, никаких телохранителей, соблюдающих дистанцию, и никакой обычной суеты, часто сопровождающей мировую звезду. Он просто сидел, спокойно наслаждаясь едой, как и любой другой посетитель ресторана. Это ощущение обыденности только усилило неуверенность рецензента. Все в этот момент казалось слишком обычным. Слишком мирным. И все же, пока они продолжали наблюдать, произошло нечто, что в одно мгновение развеяло все сомнения. Мужчина улыбнулся. По словам рецензента, именно эта единственная улыбка подтвердила все. Улыбка настолько знакомая, настолько безошибочная, что сомнений больше не оставалось. Человек, сидящий там, это V из BTS. Этот короткий момент, это тихое выражение лица несло в себе присутствие, которое фанаты по всему миру узнали бы мгновенно. Когда ужин подошел к концу, и Тэ-хён приготовился покинуть ресторан, рецензент почувствовал внезапный прилив смелости. Это было не громкое или импульсивное, а осторожное и уважительное чувство. Тихим, нерешительным, но искренним голосом они окликнули его. Затем последовала недраматическая реакция. Не было ни отстраненности, ни холода, ни дискомфорта. Вместо этого Тэ-хён естественно повернулся. Он снова улыбнулся, мягко помахал рукой и тепло поприветствовал рецензента. Это был простой ответ, но он нес в себе глубокий смысл. В этом коротком обмене репликами фанаты почувствовали, что снова видят того Тэ-хёна, которого всегда знали, нежного, внимательного и по-настоящему доброго. В своей истории рецензент описал, как Тэ-хён выглядел вживую. Он сказал, что он необычайно красив, даже более притягателен, чем на экране. Его внешность была поразительной, но не пугающей. Еще больше выделялась теплая аура, которую он излучал. Его вежливые манеры и дружелюбное присутствие создавали комфортную, а не напряженную или подавляющую атмосферу. Рецензент отметил, что Тэ-хён, похоже, был в особенно хорошем настроении в тот вечер. Его глаза, как описывалось, сияли, а выражение лица было спокойным и расслабленным. Эти, пусть и незначительные, детали глубоко тронули поклонников. Они намекали на то, что он не выступал и не создавал никакого образа, а просто наслаждался обычным моментом своей повседневной жизни.
Помимо короткого приветствия и улыбки, рецензент также успокоил ARMY относительно состояния Тэхёна. Он сообщил, что выглядит здоровым и подтянутым. Он был тепло одет, в одежду, соответствующую погоде, что создавало впечатление, будто он хорошо заботится о себе. Для поклонников, которые постоянно беспокоятся о его самочувствии, это простое наблюдение имело большое эмоциональное значение. Еще одна деталь, привлекшая внимание, заключалась в том, что Тэхён был не один. Его видели в компании нескольких человек, которые, по всей видимости, были его друзьями. Подтверждения их личности не было, и не было ни фотографий, ни каких-либо доказательств, позволяющих их идентифицировать. Тем не менее, эта деталь вызвала легкие предположения среди поклонников. Многие ARMY задавались вопросом, не были ли сопровождавшие его люди членами Уугр Скуад, близкой группы давних друзей Тэхёна. Тэхён был известен своей крепкой связью. Однако фанаты осторожно признавали, что это всего лишь предположение. Официального заявления и доказательств не было. Независимо от того, кто были эти друзья, важнее всего была атмосфера, которая его окружала. Тэхён выглядел расслабленным. Он смеялся, общался и казался совершенно непринужденным. На мгновение он словно отдалился от давления, ожиданий и постоянного внимания, которые сопутствуют мировой славе. Это было напоминанием о том, что за званием всемирно известного артиста он все еще человек, которому нужны отдых, общение и простые радости. Многие фанаты выразили мнение, что именно поэтому эта история так глубоко их тронула. Не потому, что его видели на большой сцене или на официальном мероприятии, а потому, что он жил комфортно и счастливо в свое время. Видеть, как он наслаждается едой, смеется и существует без выступлений, было успокаивающе. И снова мягкое поведение Тэхёна стало сердцем этой истории. Начиная с того, как он отреагировал на приветствие фаната, и заканчивая тем, как он держался в общественном месте, не создавая дистанции, все отражало личность, которая оставалась неизменной на протяжении всей его карьеры. Он всегда был известен как человек, уважающий других, будь то фанаты, коллеги или случайные знакомые. Для ARMY это первое публичное появление Тэхёна в 2026 году стало небольшим, но значимым подарком. Не было никакой рекламы, никакого расписания и никакого скрытого замысла. Это был просто искренний момент, проведенный с уважением. Многие фанаты сказали, что это напомнило им, почему они полюбили Тэхёна с самого начала, не только за его талант или внешность, но и за его доброту и характер. История быстро распространилась по социальным сетям. Пост автора стал вирусным не потому, что он был сенсационным или навязчивым, а из-за восхищения и уважения, очевидных в его словах. Он не стал использовать встречу в своих целях или переступать границы. Вместо этого он поделился позитивным воспоминанием, и такой подход заслужил признание фанатов по всему миру. В индустрии развлечений, часто полной противоречий и шума, эта тихая история показалась освежающей. Простая история об улыбке, приветствии и времени, проведенном с друзьями, принесла редкое чувство тепла. Тэхёну не нужно было делать ничего экстраординарного, чтобы привлечь внимание. Одной лишь его искренности было достаточно. Эта встреча также вселила надежду в поклонников на начало 2026 года. Вид Тэхёна здоровым, счастливым и окруженным людьми, которым он доверяет, принес утешение. Эта надежда была сосредоточена не на будущих проектах или анонсах, а на его личном счастье. В конце концов, эта короткая встреча в ресторане барбекю стала чем-то большим, чем просто новостью о знаменитостях. Она стала небольшим портретом Ким Тэхёна как теплого, нежного и чуткого человека. В блестящем мире развлечений он еще раз доказал, что искренность и простота оставляют самое глубокое впечатление. 2026 год только начался, а первое появление Тэхёна уже вызвало улыбки у многих. Не из-за вспышек фотокамер, а из-за той теплоты, которую он излучал самым естественным образом. Улыбка, приветственный взмах рукой и момент, который поклонники будут хранить в памяти, напоминание о том, что Ви из BTS остается тем Ви, которого они знают и любят.